Здравствуйте, меня зовут Маша Егорова, мне 6 лет. Сегодня я вам прочитаю сказку Александра Сергеевича Пушкина о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу. Старуха провела свою пряжу. Раз он в море закинул мед, пришел невод с одной тиной. А он в другой раз закинул мед. Пришел невод с другой Москвы. Третий раз закинул невод. Пришел невод с одной рыбкой. С непростой рыбкой, золотую. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечий: «Отпусти ты, старче, меня в море, дорогой, за себя дам откуп. Откуплюсь, чем только пожелаюсь». Удивился старик, испугался, он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхивал, что рыба говорила. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово: «Бог с тобой, золотая рыбка, твоего мне откупа не надо. Ступай себе в синее море, гуляй там себе на просторы». Вратился старик к старухе, рассказал ей великое чудо: «Я сегодня поймал было рыбку, золотую витую рыбку, непростую, по-нашему говорила рыбка. Домой в море синее просили, дорогую цену откупалась. Откупалась, чем только пожила. Не посмел я взять с нее выкуп. Так пустил ее в синее море. Старика старуха забронила: «Дурачина, ты просто филя. Не умел ты взять выкуп с рыбки. Хоть бы взял с нее корыто, наша-то совсем раскололась». Вот пошел он к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Есть с поклоном старик отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, разбронила меня моя старуха, не дает старику мне покою. Надобно ей новое корыто, наше-то совсем расколоть». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новая корыта». Воротился старик к старухе, у старухи новая корыта. Еще пуще старуха бронится: «Дурачина, ты простофиля, выбросил дурачина корыта, корыте много ли корысти. Воротись, дурачина, ты крепкий, поклонись ей, выпроси избу». Вот пошел он к синему морю, помутилось синее море. Стал он кликать золотую рыбку, приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надобно, старче?» Есть старик с поклоном отвечает: «Смилуйся, государыня рыбка, еще пуще старуха бронится, не дает старику мне покою. Избу просит сварливая баба». Отвечает золотая рыбка: «Не печалься, ступай себе с Богом. Так и быть, изба вам уж будет». Пошел он к своей землянке, а землянки нету здесь следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпично-беленой трубой, дубовыми тесовыми воротами. Старуха сидит под окошком, на чем свет стоит, мужа ругает: «Дурачина ты прямой, простофиля, выпросил простофиля избу. Вратись, поклонись рыбке, не хочу быть черной крестьянкой, а хочу быть столбовой дворянкой». Пошел старик к синему морю,
Неспокойно синее море стало кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила, чего тебе надо, старче? Есть спокойно, старик отвечает. Смеется государиня рыбка. Пуще принес старуха вздурилась. Не дает старику мне покоя. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть с тобой дворянкой, отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом. Воротился старик ко старухе. Что же он видит? Высокий терем, на крыльце стоит его старуха. Дорогой с собой ей души грейте. Парчевая на маковке птичка, жемчуги, огуры, зели шеев. На руках золотые перстни, на ногах красные сапожки. Перед ней усердные услуги. Она бьет их за чупрон, таскает, говорит старик со своей старухе. Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка. Чай теперь твоя душенька довольна. На него старуха прикрикнула. На конюшне служить его послал. Вот неделя другая приходит. Еще пуще старуха вздурилась. Опять к рыбке старика посылает. Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть столбовой дворянкой, а хочу быть вольной царицей. Испугался старик и взмолился. Что ты, баба, белины объелась? Не ступить, не молвить не умеем. Не смешишь ты целого царства. Рассердилась пуще старуха, по щеке ударила муза. Как ты смеешь, мужик, спорить со мною, дворянкой столбовой? Ступай к морю, говорят тебе честью. Не пойдешь, поведут по неволе. Старичок отправился к морю, почернел синее море. Стал кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила, чего тебе надо, старче? Ей с поклоном старик отвечает. Смеялся, государыня рыбка. Опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольной царицей, отвечает золотая рыбка. Не печалься, ступай себе с Богом, добра будет. Старуха царицы. Старичок старухи воротился. Что же он ей применил? Царские палаты. В палатах видит твою старуху. За столом сидит она царицей. Слушает и жат ей боярин на дворяне. Наливают ей заморские вина. Заедает она пряником печатным. Круг стоит грозная стража, на плечах топорки держит. Как увидел старик, испугался, в ноги он старухе поклонился. Мамью, здравствуй, грозная царица, ну теперь твоя душенька довольна. На него старуха не взглянула, лишь сочей прогнать его велела. Подбежали бояре и дворяне. Старика за шею затолкали, а дверях-то сразу подбежала, топорами чуть не изрубила, а народ-то над ним насмеялся. По делам тебе, старый, не вяжа. Пред тебе не вяжа наукам. Не садись не в свои сани. Вот неделя другая приходит. Еще пуще старуха сдурилась. Царя дворцов за мужем посылает. Отыскали старика, провели к ней. Говорит старику старуха, воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть вольной царицей. Хочу быть владычицей морской, чтобы жить не в океане море. Чтоб служила мне рыбка золотой и была бы у меня на посылках. Старик не осмелился перечить, не дерзнул поперек снова молвить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря, так и вздулись сердитые волны.
Там клики так и ходят, так и воют, и воют. Стал он кликать золотую рыбку. Приплыла к нему рыбка и спросила: «Чего тебе надо, старик?» Есть спокойно старик отвечает: «Смеюсь, государыня рыбка. Что мне делать с проклятой бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море, чтобы ты сама ей служила и была бы у ней на посылках». Ничего не сказала рыбка, лишь хвостом по воде плеснула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Глядь, опять перед ним землянка, на пороге сидит его старуха, а пред нею разбитая корыта. Спасибо за внимание, не болейте!